Привет всем, с вами сейчас Индику и... Лоренто. И мы сейчас снимаем э, обзор... О, как о, Манчестер выигрывает. Во, Вы успокойся, да я скажу. Давай. Я, сейчас я снимаю обзор на игру Пи ПС... Ой, Пи... 2014. Да, ПС 2014. Я как говорю, это и... И... интересная игра и круто в нее играть. Я, я, я уже много играл. Как и FIFA, круто. то я, только я сниму сейчас пес. Давайте так, сейчас я сыграю товарищеский матч. Так, Лига Чемпионов УЕФА. Давай, Лига Чемпионов УЕФА. Будем первые. Так, английская лига. Я столь, ну, от меня, наверное, вы не, увидите, потому что у меня немножко лагает. Может, я сниму трансляцию FIFA 14, Но ну, там будет, я заменю какой-то музыкой. Или просто включу комментаторов. Вова, давай, давай, говори как-то голоснее, то мне как-то она плохо слышно. А, ладно, хорошо. Я не знаю, или на видео будет его слышно. Давай так, я сейчас возьму Реал Мадрид. Давай, сыграй матч Реал Мадрид против Барселоны. Давай. Я вот... Прошу вас, кто не любит Реал Мадрид, не ставьте мне не лайки, плюс лайки ставьте, прошу вас. Дизлай... Дизлайки ни в коем случае не ставьте. И сейчас вот я буду буквально сейчас снимать, писать и Специально для вас. Ты его сейчас будешь снимать? Да, сейчас буду я... снимать. Ну, Я включу комментарии. А я еще... У меня будет три замены. Равны включены. Пять минут тайм. Стадион. Стадион. Бург Стадион. Нет, Бург Стадион. О, на Лондон. ролл Роял Лондон Стадион. Так, лето. Нет, давай зима. Сыграем в зим... вечер, зима. Так, в формы берем. Мяч. Давай, как белый возьмем. И сразу говорю, что... Ну я в FIFA не профи, сейчас буду играть и выкину вам. Я в FIFA не профи, так что не ставьте дизлайки. лайки. Угу. Не лайки не ставьте. Лайки ставьте. Толян не тоже. Описание ссылочку на мое видео. Угу. И давайте уже будем, будем смотреть, как я сыграю с Реал Мадрид против Барселоны. Ну, я сыграю, может... Пол. И я вот такой же матч сейчас буду играть. Я до, до конца снимать матч не буду. Я чуть не, не очень долго буду снимать матч. Я себе поставил обычный игрок, как я уже на FIFA посел чуть-чуть и забил, как играть в PS. Мне нужно сейчас вспомнить и сыграю интересный матч. И я вот сейчас буду играть быстрый матч. Товарищ, товарищ. А мне не нравится Барселона. Во-первых, у нее все игроки мелкие, знаешь, небольшие. Это как-то плохо. А в Реал Мадриде все большие. Да, особенно а... Роналду. Вот, э, не знаю, как Сталина, но мой любимый игрок это Криштиану Роналду. Мне тоже. Давайте сейчас. Хорошей скоростью, э, у него необычайно классный, хороший нападающий, может сыграть на любой позиции, в общем, игрок звезда. Блин, у меня лаги, пипец. ой яй -ой, ой где Мария, блин? А так, все, ладно, пропускаем. А я пропустил это все, как они все, все что там делать, блин, Кристиан? Блин, меня лагает вол. Ой, блин, а Педро, Педро, давай, есть под Пикатка хорошая. Блин, штрафной удар. Блин, Месси подает штрафной удар. Блин, а. Я думал, он попадет в ворота. Вещи в ворот подал. Я пропускать буду повторы, мне как-то повтор не интересен. Только когда гол забью. Что? Так ой, я нечаянно не зажал. Очень так далеко выбыл я, мяч, капец. Сейчас выиграю играю матч Барселона против. Давай, Роналдо, блин. Я догнал. Мне лаги плохо играю. Блин, здесь. Где Мария пошел? Я обороняюсь, Максала. Христиана Роналду, давай! Блин, эти я лаги! У меня на воротах... Блин, я забыл поставить Касселиаса. У меня на воротах стоит Диего Лопес. А что, он неплохо стоит? Ты прикинь, Диего Лопес стоит на воротах вместо Касселиаса. Блин, так мы же все пропустим. Ну, я не говорю, что Диего Лопес плохой вратарь, но... Касселиас как-то лучше. Касселиас лучше. Касселиас мне лучше. Это... звезда. Среди всех Блин, а Димариас. Такой момент. Ух. У меня лаги, если на видео будет лаг, я закидать его на ютуб не буду. Ну если а, не. Же не проф, числа. В Блин, у меня лаги, я не могу я с... по нормальному сыграть. Вот, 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 вот. Бензима пошел. Блин, а Бензима... Блин, а на Замину его кинули. Второй тайм! Блин, а догоняй! Месси! Блин, а! Есть! Касилиас мне... Спас меня Касилиас. Так, пропуск... пропустить, пропустить мне нужно. Котовой удар. блин. Не могу нормально разыграть. Мне тоже, мне лаги... Блин, а Мария? Блин. йой йо йой -йо. Бенземан, да как ты так? Есть Бенземан. Бенземан, Бенземан, Бензема выходит. На ударной позиции, блин. Роналдо, пошел, пошел, пошел. Давай, давай. Роналдо, есть. Кристиану Роналду. Блин, капец. Пенати. Ну, пинайте! Или... У Ре... меня сейчас пенальти. Че, у меня сейчас пенальти? подожди! Крестьяну Роналду бьет пинать! Пеня... В, в ворота Барселоны? Да! Гол есть, 1-0! Блин, такой навес. Я так бил по воротам? Крестьяну Роналду забил гол! Мне так очень пропустим, пропустим! О, давайте посмотрим повтор, как забил Кристиана Роналдо. Вальдес думал, что я вдарю в левый бок. Но я вдарю в правый. правый. Круто, я забил пенальти. У меня он спать немножечко лагает, потому что У меня здесь Вова так лагает, что так это... Во, у меня здесь так лагает, что это капец пока что, ну, пока я не купил хорошую веб-камеру, вот настроить не могу хорошо. Да ой, это пипец как. У него камера какая-то туповая. Блин. А вот... Перехвачивай. Барселону кидает аут. Блин, у меня Леонель и всех водит. Ну, капец. Ведь чё? Все. Мы 1-0 сейчас побеждаем. Пенальти забили. Алон, что? А в сайт, в сайт. Давайте скорее, а в сайт. Еще минутку сниму скорее. До конца тайма я снимать не буду. Ты я уже сни... Да, 1-0. Кристиана Роналда забил. Блин, просто... кто? Че, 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 че? Что случилось? Сам себе забил. Красавчики, ву. Кристиану Роналду, блин, такой момент. Ну что, надеюсь, вам понравился пес, я буду заканчивать. Блин, куда я дал пас? Все, надеюсь, вам понравился пес. Я еще сниму пес, но если не буду на тем, этому видео лаги, то я еще сниму. Давайте, всем пока, всем удачи.